встречаются команды «Маяк» с синей хоккейной формы справа вид нас и хоккейный клуб «Спартак». Склады команд. «Спартак». Максим Счастливый, номер 7. Роман Рева, номер 64. Кулик Руслан, номер 96. Сергей Шатохин, номер 67. Евген Маргун, номер 13. Сарафинюк Петро, номер 77. Леонид Куриный, номер 32. Евген Коваленко, номер 12. Олег Старожук, номер 71. Вратарь Олег Коваленко. Хоккейный клуб «Маяк». Склад команды. Владимир Давидюк, номер 10. Капитан команды, менеджер команды, президент Федерации хоккея «Винницы». Александр Соловых, номер 9. Игорь Иванов, номер 10. 12 -й. Миколай Бандерс, номер 8 -й. Игорь Степанюк сегодня принимает участь, номер 27 -й. Виктор Марущак, номер 7 Альберт Шагинян, номер 2 э, -й. Сергей Русаков, номер 37 -й. Андрей Фейцаренко, номер 68 -й. Канарский Олег, номер 41 -й. Фрумкин Павло, номер 23 -й. Иванов Андрей, воротарь Незалежный эксперт также Леонид Бондарчук и Валентин Трапля вместе с нами. Судьи. Максим Литвинчук и Сергей Акрема. Судья и секретарь Андрей Ковалик. Приветствую его. И 0-0. Три периода по 15 хвилин. Поехали. Бажаем красивой игры. Головне без стран. Обе команды обеспечили себе путевку финальную пульку и борьба за первую позицию, которая ближе всех все-таки маяк, у которого, у которой команды еще одна игра с Мегамолом. Гарного просмотра, ну и игрокам успешного выступления. Да, Валентин. И гладящие также есть.